Подхожу я, короче, к печке. И что я вижу? Наш Фрунзик сидит. Трогаю Фрунзика. А наш Фрунзик горячий. Вот, смотрите. В 15 сантиметрах. Тебе не горячо случайно там? А? Не испортил. Какой? Сейчас. Да, сейчас. Я Фрунзика хочу снять. Фрунзик, смотри сюда. Ты находишься в 20 сантиметрах от печки. Печка горячая, вон, горит вся. Вон, видите, там горит. Отсюда веет теплотой. Одним словом, Фрунзик, мне тебя жалко. Еще ближе пришел, 10 сантиметров. Ну смотри до сюда, Фрунзик. Ой, ты мой Фрунзик. Нет, почему? Он отважный кот, ему нечего бояться.